пошли дальше. Ветер, блин, не те одел. Те, которые грязинки растянут, нормально? Спешил. Никита, смотришь, третье место ваше, а выше не может быть, да, уже? Сейчас Бассионова играть будет. И уже можно что-то решить, да, еще? Так давайте. Последний скинул чехол за второе. Так давайте хоть, господи. Не позорьтесь, это. Так, снимаю дальше. А следующая у нас команда называется Эбола. За второе? А это что такое? Так что они себе порвали. То суп выбью, бля, то упаду сверху. Самое главное, что каждый раз мы с тобой вроде бы на одной стороне. Видит пух еще раз. Бля, как память есть. Но если не уставший. Это же нас спасет. Нет, подожди. Они же бегать не смогут быстро так, как мы. И мысли так же, как мы быстро. Конечно, да. Пускай они еще больше устанут. Заруба принципиально. Понимаешь? Нет, мы это дело начали, мы должны были его закончить. Он уже чисто на личность. Не, когда вот видишь, это знаешь, как называется? Это филиппинский футбол называется. Филиппинский футбол, если я делаю, то не раз. Да, там я тупо не написал, Что там не кажется, что у Боскова там не совсем класс? Конечно! Потому что самая главная победа в жизни — победа над собой. Вкуса много. Правильно, короче. Ну еще бахать по утрам. Кофе с понятными вещами. Хорошо, надо звонить КамАЗу, на А? Вот, подогнал. Потому я не могу сосредоточиться. А ворон? А ворон? Он узнал, что мы будем играть в регби, сказал, я лучше уеду, чтобы не видеть этот смертельный матч. А вы когда Когда? Никогда, вот Ну, сегодня сказал. А, я вчера вечером.
Так мы будем. Потому что мы вас запомним. Падаю, короче, кто-то меня сбил, Волочек. Так, а я такой лег, понял? Так смотрю, ударился, смотрю, ножка удобно, пошел. Александр, может, ты переедешь? А нам белый Что мы там уже можем увидеть? После столько боев. Не убежать. Знаешь, как русские забавы. Закопали Тренировки, планы прописывались. Я не сомневаюсь. Мне так удобнее. Я ж приближаю все эти, я ж не просто снимаю издалека. Мама, смотри, видишь, как хорошо. Смотри. Подожди, подожди, сейчас все будет. Сейчас я вижу мячик. Вот теперь можно дальше. Хорош! Флажки, конечно, мешают. Надо было тут их не ставить. Это там лучше больше поставить. Все-таки пришел твой, да, тут дружок? Молодец. Можешь Саша попросить сегодня зарядку, чтобы он подвез? Или... А, он на работе. Нет, никак. Завтра уже попрошу. Опа, куда же он тут выбил? Смотри. Смотрю. Беги! Блядь. Это тебе ни у кого. Ксюша, смотри, мама. Надо, чтобы все.
Сколько время? Тем более, сядем, весь троллейбус четвертым. Ну, все сядем, тут вам закинуло 300 штук. Все сядем,